что, продолжим. В общем, съела всю память телефона. Предыдущее видео, потому что снимаю в высоком разрешении. Чтобы меньше разрешения сделать, надо с автоматического режима выходить. В общем, не решил с этим не заморачиваться. Потом, может, если что-то буду интересное снимать, буду снимать зеркалку, там есть рожки, ножки, не знаю, как оно будет. Ладно, в чем задумка? Это все разбито на сантиметры. Допустим, надо намотать сопротивление. Смотришь, сколько сопротивления в одном сантиметре, отмеряешь, не знаю, делаешь залом. Допустим, спираль моя будет вот отсюда, раз, два, три, 4 сантиметра. Там в сантиметре 0,13 Ом. Сколько получается? 0 в метре 17 Ом. Ой. Короче, надо считать. В общем, погнали наматывать. Наматываем. Это наше сопротивление минус сантиметр. Можем до конца домотать его. Вот примерно. В общем так, кто захочет баловаться, все легко посчитать. На любом этом получается точно. Потом уже по-другому не может. В общем, на глаз мне было полезно. Я взял, посмотрел, сколько в сантиметре, намотал. Но все равно получается, оправки разные, тут можно высчитать. Ну, все примерно, хвосты, оно подвинется. В общем, не ошибешься. Не знаю, кому это будет полезно. Но эта функция все равно будет. Будет на базе. Независимо, пользуется и нет. Ну и, соответственно, подача. Тоже, может, кому-то не подойдет такое. Но она тоже будет. Мне было удобно, если кто мотает один и тот же, я сложил. Вот она зажата. Откусил нафиг ее. Намотал, это сложил. Забыл еще это. Так оно не лезет. Надо чуть сначала приподнять. Блин, сейчас сфотографирую, вам покажу, на что я снимаю. Неудобно смотреть через телефон. В общем, чтобы вглубь закрутить, нужны длинные ногти или ногти короткие. Ну, получается, короче, ее загнать. Так, не помню, короче, надо глубже загнать, она собирается. Эти просто сюда, правочки. Сюда закрывается срань, которая укатилась. Вот так. В общем, получается вот такой агрегат. Можно вообще, надо подвинуть. Просто было сделано так, чтобы без помощи посторонних инструментов, он так не по центру зажимается, можно было все это затянуть. Оправки подвинем. Вот она, видно, появляется. Прижимает нашу проволоку. Ой, на серийных вот это изменено. На меньше диаметра не такая сделана. Меньше металла уходило. Это такое остается. Катушечки такие, только с отверстиями.
Зажим еще с пропилом, чтобы можно было тоже затянуть, вдруг, я не знаю, там сверло. Вот эти отверстия 4 миллиметра, так что, грубо говоря, можно мотать на 4 миллиметра. Даже той же оправкой, только вверх ногами. Задубасили, но это не знаю, такую я не пробовал мотать. Не знаю даже, куда ее мотать. Кто хочет, можем сделать эти оправки хоть по самой не могу. Хоть вот такие. Хоть вот такие. Что еще рассказать? Какие перспективы? Скорость изготовления. Не знаю, пока набираю группу из 20 человек. Сейчас ноябрь. Короче, токарь делает быстро, но все зависит от него. Все зависит от него. Материал буду докупать еще в зависимости от кто хочет. Пока что делал из своего материала. Позаимствовано. В общем, экспериментировал, много разных вариантов было. Все это было быстро сделано, так что может какие-то быть недоработки. Ну вот, допустим, с цифры можно было аккуратнее, но опять гравировать, может, никому и не надо. Я могу сделать вообще без цифр. Насечки будут. Все, в общем, токарь делает всю работу. Проточки, надеюсь, резьбы, все из болванок. Остальное все сверлю я. Допиливаю я, убираю всякие нюансы. Стружки, резьбы еще раз подгоняю, прогоняю. Чтобы нигде пальцы не резало. В общем, довожу до ума его. Может быть, другого материала будет, не знаю, может быть это шестигранник, может быть квадрат, может быть, в общем, изменю как-то. Есть планы на интересные функции. А там, если будет свободное время, на днях создам тему национальный виробник. И будем там писать, думать, как будет, какие эти списки. Кто-то захочет, не знаю, сколько со всего форума захочет. За границу продавать, в принципе, не собираюсь. Может, там чуть-чуть, никаких. Все будет в пределах форума, скорее всего, нашего украинского. Так. В общем, жду от вас предложений, идей, пожеланий, отзывов, побольше плохих. Это стимулирует. И вообще, пока будет востребовано, будем выдумывать. Буду выдумывать что-то, что вам бы хотелось. Будем делать под заказ. Большую скорость не обещаю исполнения, но как бы если вопросы финансовых, никаких предоплат, ничего не будет. Если какие-то вопросы, там что-то не устраивает, сразу возвращаю деньги. Ну, вообще все, никаких предоплат, ничего брать не собираюсь. Потому что пока что делаю в свое удовольствие их. И не хочется мне связываться. Все равно рано или поздно что-то будет. Что-то прояснится и посмотрим. Я думаю, что скорее всего их купят все желающие, которые купят, и уйдет все это в небытие. Всем спасибо, кто приобрел последние 4 девайса, по-моему. Камрат Азимов обещал сделать
фотоотчет. Я его там просил видео, но видео уже снял. Он сделает фотоотчет, он парень веселый, может что-то придумает еще на этом девайсе слепить. В общем, будем ждать. Всех, кто ждет, я стараюсь, будет быстрее. В общем, ладно, не буду растягивать. Спасибо всем. До свидания. До новых встреч.